Это лучшие советы, чтобы выжить 99 ночей в лесу. Часть 4. Ты можешь легко справиться с культистами и не тратить свои патроны. Просто примани их к доске с объявлениями о детях. И когда они там застрянут, ты без получения урона сможешь их побить. Чтобы легко найти детей в лесу, тебе нужно построить компас на верстаке и глянуть в объявлении, где сейчас ребенок. И теперь компас будет указывать, куда тебе идти. Когда ты спасаешь детей, встань над горкой так, чтобы противники сбежались под тобой. Так ты сможешь быстро и безопасно их прибить и спасти детей. Ты можешь узнать, куда ударит гроза и не получать урон. Каждый раз, когда она захочет ударить, появится грозовая туча, которую очень легко заметить. Поэтому